Веселится звонок. Я бегу со всех ног. Школа двери открывает, начинается урок. Что? Как? Почему? Только в школе я пойму. Я за партой сижу. Я на доску гляжу. Я узнаю все на свете, а потом всем расскажу. Что? Как? Почему? Только в школе я пойму. Что? Как? Почему? Только в школе я пойму. Так вот, Зубок, представляешь, деревьев там вообще нет, а растут только низенькие кустики с ягодками. Деревьев нет. Ты хочешь, чтобы я в это поверил? Где-то видно, чтобы деревьев не было, а? Привет, честной компании. О, Коксик! Привет. Привет, хорошо, что ты пришел. Коксик, ну скажи хоть ты ему, а то он мне не верит. А в чем дело-то? Да Веснушка мне тут сказки рассказывает про какую-то там, ну как ее, зону. О, там говорит, деревья не растут, а только одни цветочки да ягодки. А, вот ты о чем. Есть такая зона. Тундра называется. Мы ее на прошлом уроке географии проходили. А что я говорила? И ты, если бы не прогуливал, тоже об этом знал. Это кто прогуливал? Да я, между прочим, Да что с тобой говорить? Знаешь, что нам профессор Иноземцев обещал? Что? Ну, скажи ему. Что? А то, что сегодня мы увидим и тех, кто в тундре живет. Да ну? Кто же там может жить-то? И где же, сам профессор? Профессор на месте. О! Здравствуйте, дорогие любители лучшей из наук. Здравствуйте, профессор Иноземцев. А вы нам обещали... Обещал, и свое обещание выполню. Сейчас вы увидите тундру. Ой, смотрите, это ведь олень. Да, Веснушка, это северный олень, самое крупное животное тундры. Ой, а рога-то какие, настоящая корона, а не рога. Этими рогами олень раскапывает глубокий и плотный снег в поисках пищи. Ведь зимой северные олени кормятся лишайником, ягелем или оленьим мхом. Одним лишайником сыт не будешь. Олени народ неприхотливый, и чувствуют они себя среди суровой северной природы совсем неплохо. Их тело покрывает густая шерсть, прекрасная защита от холода. Каждый волосок шерсти внутри заполнен воздухом. А знаете зачем? Ну зачем? Он помогает сохранять тепло, которое выделяет олень. Под шерстью прячется еще и густой короткий подшерсток. Вот все это и защищает оленей от сильных морозов и пронизывающих ветров зимней тундры. А посмотрите, какой красивый у оленя полушубок. Вот, девчонки, им бы только полушубком любоваться. Такой полушубок нужен оленям вовсе не для красоты. Зимой, среди бесконечных северных просторов, белый олень не заметен для хищных голодных полярных волков, которые рыщут по тундре в поисках добычи. Твой родственничек, между прочим. Вон, бежит. И бровями шевелит, ну точь-в-точь, как ты. Вот так? Ага. Так. Да, а я не заметил, как он это делает. Эй, приятель! Убежал. Да, нелегкая у волков в этой тундре жизнь. Попробуй прокормись, если полгода зима. Полярные волки тоже неплохо приспособились к суровым северным условиям. Они могут годами жить при минусовой температуре, месяцами не видеть солнечного света и неделями оставаться без пищи. Правда, голод не позволяет им быть уж очень разборчивыми в еде. Они готовы питаться даже леммингами. Леммингами? А это кто такие? Это маленькие пушистые зверьки-грызуны. Но зимой их редко увидишь. Они прячутся в своих домиках под теплой, толстой снежной крышей. В домиках? А кто их строит? Ну, сами лемминги и строят. Вернее, это не домики, а глубокие просторные подземные ходы с кладовыми, полными запасов. Да, вот уж кому не голодно в тундре зимой. Зато сами лемминги нередко становятся добычей голодных хищников. И не только полярных волков. А кого еще? Белых сов. О! Смотрите,
Это она? Да она просто красавица. Да, великолепная птица. Летает бесшумно, несмотря на огромный размах крыльев. Это помогает ей охотиться. А летом полярная сова устраивает в небольшом углублении на земле гнездо, откладывает там яйца и высиживает их. А потом из них вылупляются маленькие совятки. Да, но сейчас к зиме совятки уже выросли и точно так же, как их родители, зорко наблюдают, не вылезет ли из своего подземного домика неосторожный лемминг. Так эта сова, похоже, дальняя родственница Матильды Леонардовны. Точно. Вот, надо ей рассказать, кого мы сегодня видели, а? Ну, конечно, расскажите. А я хотел бы совершить путешествие в тундру, только летом. Да, Зубок, летом теплее и гораздо интереснее, чем зимой. Да? А почему? Летом вся тундра звенит от птичьих голосов. Туда на гнездо прилетают миллионы перелетных птиц. Гуси, утки, лебеди. Но путешественников поджидает одна маленькая, но очень большая неприятность. Маленькая, но большая? Как это? Это комары. Летом их там столько, что спастись от них можно только в накомарнике, в специальной маске. Иначе беда, облепят всего с головы до ног. Так, все, завтра же попрошу Енотыча, пусть сделает нам накомарники. Да, точно. Ну что же, время на подготовку у вас есть. А сегодняшний урок закончен. До новых встреч, дорогие юные географы.